Добрый день всем моим зрителям, подписчикам моего канала. Сегодня мы собираемся здесь по месту на прекраснейшее озеро. Там приедем, покажу. Вот такой у нас кемпер. Когда-то у меня была мечта купить кемпер, но не сложилась мечта. Но теперь у нас вот такой бус и вот такой кемпер. Я беру с собой и виндсерфинг, и все для отдыха. И как бы палатки у меня есть. Много, много байкеров с палатками приехало туда. Но коли у нас такой бусик, то мы можем и зарядную станцию с собой взять и сделать здесь импровизированную такую лежанку. Там застелим ее и будем тут, там я лампу при... пришман дорил, такую вот интересную хорошую вечером, допустим, посмотреть, что-то почитать. Осталось только телевизор поставить. Чем ехать на легковой машине, то это... Этот автомобиль намного лучше, комфортабельнее. Берем и солнечную панель с собой к зарядной станции. То есть 220 вольт у нас есть. Всем этим мы обеспечены будем. Вот моя любимая дружина. Красиво смотрится. Подобрала себе лапти красные. Делает. А еще там под низом купальник хороший. И собака ее просто. Собака у нас э, кабели, он вечно ее не ухает, не ухает плохие у него какие-то намерения со вчерашнего пойманного крота. Он помер, бедняга, хотел я его выпустить, но он помер. Я его когда вытягивал, придавил сильно гастрюлькой. Ну что, будем делать чучело. Формидроном его проспиртовал. В общем, пусть сушится пока. Таким образом, вот такой у нас дом на колесах. Там у меня байкерские наклеечки. Мы приехали на базу отдыха, так называемую. Будем сейчас выгружаться. Людей уже здесь много. Территория большая. Кто на машинах, кто на мотоциклах. Крутые у нас байкеры. Кто на каком транспорте, кто даже на Уралах и на К-750. Вот с прицепом какой прекрасный мотоцикл. Вот это бомба, да? Посмотри, Honda Goldwing и прицеп такой в ту тему. Вообще красота, блин самый самый настоящий байкер и любитель любитель мототехники пацаны на камеру пару слов для молодцы все пошел дальше очень вкусное пиво. Это чешская хорошая Чешская, да, чувствуется. Там мука, чем ваш завод, вроде чешский, там около. У нас да? в Украине вообще никто не туда Нету, пиво. Да? Еще и пиво с лимончиком или это для чего? Это для следующего напитка. А, Мохито. Я один раз в жизни оцен, как попробовал, упал и все. И больше сказал, никогда пить его не буду. Наши байкеры приехали. Це байкери звідки? День. Ужгород. Ужгород Добре. Раніше вас не бачив. Я харків'янин Євген, але вже Мукачевець. Все, дякую. Ванька, ти запізнився! пиво вже все попили, там, там... як не бухаю, ну, пиво це не бухло. Та ну, ну який байкер не бухає, щось не... неправильно ти кажеш, всі вже побухали, а, а ці... всі байкери, що за байкери? Я не побачив, як привітаються в Закарпаття, дуже класно. Вот так, правильно. Мотоциклы стоят где попало, но это как бы здесь основная стояночка мотоциклов. Что тут написано? Матрац Вайса. ПС я повернулся. Вайс. взвитки повернулся. Харлей Девидсон. Моя мечта. Ай, какая красота. Погода сегодня сказочная, за 30 градусов, ветерка мало, но я винсерфинг взял впервые за последние 4 года, так как война, ну, не было возможности навыки свои, как говорится, подтвердить. Я взял сюда, попробую, как оно получится или нет, года так все-таки уже большие. Вау, хочу такую Хонду. Какая красавица. С багажником и машина не нужна. А, -а, -а этот мод я уже видел. С вот этим, с вот этим интересным писюном. Все-таки ничего не может быть лучше, чем Honda Goldwing. Никакие Харлеи, ничего. Красавчик. Прямо вітаю. Витаю! Неправильно Да, я сниму. Харьковиян. Это наш бар. Мы туда готовим бограч. Не мы, а уже приготовили. Ой, красота как он выглядит красиво. <рес> Дуже файна страва. Такие такие котелки помню ще за часи Радянського Союзу. <рес> здесь дали бутылочку вина своего бохач готовил все это стоит Огороч, э -э, э -э, вечером будут какие-то all inclusive короче тысячу гривен с двоих на два дня очень хорошее озеро Друзья, продолжается наш отдых в Закарпатье. Сегодня мы пообедали Бограчем. А некоторые, конечно, байкеры разъезжаются, ибо они без палаток. Очень хорошая сборка, очень хорошее питание, просто all инклюзив И пельмени, и бограчи, и напитки, и коктейли. Ой, как они молодцы отдыхают. Я вообще, по сравнению с нашими харьковскими регионами, где передвижники были, чугую. Ну, там, конечно, концерты были, но до такой степени красоты, как здесь, я нигде не испытывал. Молодцы, они все дружные, много общения, много интересных людей, встречи, все порядочные люди, нормальные, ну, просто бомба, погода очень хорошая. Тепло вечір, зараз в районі 10 часу вечора і всі відпочивають, всі розговорювають. Мова тут нікого не цікавить. Якщо українська, то українською мовою зваляють. Якщо словацькою, словацькою на угорській мові деякі вміють розмовляти, але ми не заангажовані. Е, е, от так от розмовляємо, спілкуємось, відпочиваємо. Там і аудіо, і все є. І... ну Люди молодці. Відпочивають, як можуть. Сім'ями приїхали, гітари, все. Війна війною, ну але це жах, але ми відпочиваємо все. О. От наша мухачівська збірка, Петя, Юра. О, та що ти закриваєш? Та. Ну, і в тимряві мотоцикли, я не знаю, бачите ви їх чи не бачите, але багато мотоциклів, такі всі блищать. Ой, Я перейшов вже на українську мову, бо в мене вже таке враження, що я все вже російську мову забув. Ну, очень все хорошо, очень все хорошо. В живых? Ничего не бачу. Темно, а, блин, я займись? не Они, знаю. значит, откопайте. <му>

Солистом на закате дня. Сожалею.

Посмотри. посмотри. Трохи, да. А ну посмотри. Ну я знаю, Yeah. Mm -hmm.

Бар працює сьогодні, чи вже закрився. Бармена немає, блінда. У нас самообслугова. Бармена нема, так? Абсолютно самообслугова. Наливай скільки можна, так? Залізе. Я лягаю, а да? зря сама. сегодняшнего дня, 10, 10 серпня, наши байкеры все, все, все собрались, так хвилину. Но... Мы продолжаем свой байкерский отдых на таком чудесном озере, на котором посередине остров, и там монумент. Память Иисусу Христу, крест православный. Можно туда сплавать. Очень красиво. Мне понравилось. Ветра нет. Я со своим винсерфинах выехал. Покатался. Вот лежит мое оборудование. Но ветра нет. Как-то очень-очень-очень плохо сегодня в плане с ветром. Вода очень теплая, хорошая приятное к телу прекраснейшее озеро сегодня воскресенье люди подъезжают но мы отделились от всех байкерская сходка вот в этом месте где палатки Домагаємося к пляжу Вородера, Акапулька, Ніцца, монте карло <реш> Дуже файне місце, дуже подобається. Багато людей, багато дітей приїхало. Сьогодні дуже жарко, вода тепла, навіть десь 26 градусів майже, бо всі діти в воді. Дуже классная погода. На небі жодної хмари. ничего нема. Навіть вітра. Рыбалка здесь крутая. Ребята поймали рыбину, толстолоб. вот это ба! А я тут на винсерфине катаюсь. Блин, он за ногу схватит, утянет. Вот это да. Килл 10, да, больше? 20. 20? 20 Ого, а ничего себе. Да, да, да. Может поранено, да? О, ой. Дивись, живы. Серпина, блин. Ой. А я, я плавал на цьому. На дождь, на винсерфину. А там хвіст як вилазить, я вилаз, візаємо. Це толстолобік на 20 кіл. Оце рибина, блін. Це на, на місяць вистачить м'яса.